вторую главу метель. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Ну, кто же он? Маньяк? Так, смотрю. Так, я уже вкладываю видео, но я просто видео смотрю. Выглядит, конечно, на очень старинный канал. Нужно поскорее найти выход. Очень. Какой-то полой был. Так сказать, малость классно проходить. Еще не присылаюсь. Просто. Ладно. Ладно. Проклятие. Что за черт? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Заметь. Ладно, заметь, конечно. Бля. Погоди-ка. Ну, сейчас отлавит и все уйдет. Что-то было? Кто открыл дверь? Я. А кто ж еще? Быстрее. Я после видео тупил очень сильно. Блять. Ёбаный кнопки. Сори, ладно. Скоро снова выходить в метель. Ладно. Тайны классные. Пусть больше видеть, я не смогу выкрутиться. Так что вот из-за этого я быстрее на капкан наступил. Но я еще знаю, как из него выбиваться. Сейчас потом покажу. Так. 5. Твою же. Что за шум? Ну еще. А как он когда? Выйдет? Кто это там шумит? Он прям оттуда вышел. Чего? Чего? Он просто телепорт. Еще дверь нахил.
Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. А ну, живо открывай дверь. Ну, мы